Друзья, записывайтесь, ставьте лайки, размещайте в своих соцсетях. Наталья Кравченко, Саратов. Дождик шел, шелестел, нашептывал, закрывая небес экран, что во мне сохранен скриншотами, чтоб никто его не украл. Не беда, что вокруг убого все, и в тиши, и в ночной глуши достаю из себя, как фокусник, все, что надобно для души. Лишь почую слегка неладное, как лекарство глотаю впрок 10 капель дождя прохладного, Пастернака, 10 строк. Это сумеречное облако, нежно-розовые мазки, и вытаскиваю, как волоком, жизнь из холода, из тоски. И пригасится чуть дарение, распахну окно до зари, и сдвигается фокус зрения, и меняется все внутри. Строит дворец из воздушных кубиков, что прочнее любых основ, словно краску из пестрых тюбиков, суть выдавливая из слов. Чтоб играть дорогими смыслами, на палитре смешав в одно сладость меда с плодами кислыми, высь небес и земное дно. У радости есть утро, а у печали ночь. Пустыня или тундра, душа моя точь-в-точь. Задрапирую горе, принаряжу тоску, представлю нас у моря босыми по песку. Тот самый образ счастья, что заберу с собой, что станет мира частью, полоской голубой. За дымкою тумана невестится заря высокого обмана, спасение даря, в мечту свою одета, тот берег берегу, и верится, что где-то ты ждешь на берегу. Под утро сон не отпускал, маня, под веками мозаика крутилась, мой личный Бог все знает про меня, и я сегодня в этом убедилась. Пока я вижу эти небеса и лунный камень в облачной оправе, пока я слышу птичьи голоса, я сетовать на жизнь мою не вправе. В свои стихи, как в зеркало смотрюсь, и будни мои праздничные праздны, тоска смиренна и нарядна грусть, и ничего не целесообразно. Я в розовый бинокль вижу мир. Достойного любви там очень много. В душе горит негаснущий камин. Да, я одна, но я не одинока. Единственно, как все мы на земле, отмечено, и с неба светит око, чтобы душа всегда была в тепле, чтобы земля была не одинока.